Привет, ребята! Хит уходящей весны и грядущего лета. Лютый состав. Дикий коллаб. Мелшер, Пятерка, Джек Луни и Атура. Еще тут... тут еще брат Атура на заставке есть. Не кашляй. Ну да, уже куда кашлять. Зима прошла. Релиз хита 2023. Хрена. Вот ночь где другой говорит, ну что за тип, ему нужен фейм, ему нужен бонг, ему кальянчик. Пока Кен блюет, он настоящий растафаращик. Глаза по дыму, хату в дыму, я в нем тону. Лютый замут, плюс за губой, ему хватит, пожалуй, нахер айкос и глоб, воняют бомжами. Кури, не кашляй! Кури, не кашляй! Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй! Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню! Покупаю шишки или папиросы. Если на кассе спросят возраст, говорю, я взрослый. Куришь за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, цели нет, есть только пу-пу-пу-пу-пу. Без реки меха тебе делать нехер. Факт! В поисках смеха куда-то поехал. Хотел адекват свой, как капитан Морком. Но из пиратского у тебя против мой. Электронку так, чтоб она замигала. Я перейду на дарксайд ради твоих двойных яблок. Ты крошка пушер, так пушни, что там в пушистой заначке. Сравнение с тобой, подружки, голимая пиздобат. Твой коллаб так горяч, весь табак. Ты сожгла, мы с тобой, это факт. Курю без мужика, твою чашку убивашку я забью, не выжимай. Земля перенаселена, курим ради выживания. Пока детку бался спишь, мой канал. Именно так впервые опустил мокрого. Потом еще не раз опускал мокрого. К счастью, до сих пор пока не в курсе газ органы. Я в этом деле далеко не новичок. Да ты хуй любому подходи поближе. Ты, кстати, не знал, твоя тёлка это чё? Теперь она мой личный поставщик жижи. Кури, не кашляй! Кури, не кашляй! Блин, честно говоря, странная херня. Я думал, что-то будет, короче, хитовое реально. А это такое, ну как бы... Короче, не знаю. Ну, нормально, вот брат Атура нормально поет. Я не могу понять просто даже... Что-то ни хера, то ли башка не соображает сегодня. Может, она мне всегда не соображает. Тут песня о вреде курения. Пятерка ж курить не бросил. Игорь бросил курить. Пятерка курил вроде бы до последнего. Еще вот я его видел, он вроде бы выйд. Пока курить. Ну не факт. Короче, что песня о вреде курения или типа наоборот кури. Или какая-то фигня типа иронизировать над этим. Кури, не кашляй. Парень. Да. 12 часов назад почти 30 тысяч просмотров. Фуга ТВ. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Кирилл, что с твоим голосом? Курил, я реально поздоровался. Курил, на жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после имперданул. Не заметил по запахе или тот гелий, что пальца будто когти росомахи. Набираю, выдыхаю, исчезаю в облаке, словно я Бэтмен после драки. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. Десятый акойл под кольцами, кольца древляный. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Сейчас курим там же авербакали, но было всякое. Колесики все по карману, тут батя заставит их съесть как бананы. Пакет смайлил часто, он знает и вкус. Попробуй мою жижу, это арбуз, а это блуберри, минтай покала. Тут лишь глицеринчик, какая смола. Чувак, с тобой все в порядке, баки не жижа, ослись. Пока ты курил пятку, я уже курил кисть. Здесь винограда, спина комары, фарширована
тихонечко патио. Ты сел деда, я, кстати, по его патио. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Ссылка в описании. Да блин, так бы, как бы, в своем стиле нормально вроде звучит. Все хорошо. Вроде вы прочитали. Но, честно говоря, даже мне что-то на сей раз без обид, но как-то Пятерка и Мелшер меньше понравились. От Тура Джек Луни и брата Тура, тоже Игорь, как-то получше зачитали. Почетче спели, хоть как бы два как раз самые эти центровых героя как бы должны были спеть получше. Ну ладно, фигня. Но мне просто что-то больше зашло. Вот Джек Луни от Тура со своим пушечным голосом, конечно. Ну, у Джек Луни ништяк голос здесь, да. Мелшер что-то с Кириллом, ну как-то не знаю я. Как-то слабо. Курево, не курево, это ладно, до жопы. Все равно все курят. Ну, как бы. Каждый, глядя друг на друга, кстати, старается парить вот эту вот хрень. Какой-то банан, дыня, там, клубника. Просто потому что надо там перед друзьями там показать, что я тоже с этой штуковиной, я ей дышу. Блин, ну как бы не знаю. Спасибо Кашелю, что пожертвовал своей карьерой ради этого шедевра. Как же охуенно. Знал, что босс скрывает свой талант, но лучше бы и дальше скрывал. Что за наезд. И я не курил больше года, но после просмотра этого клипа я начал брать в рот. Спасибо, босс. После прослушивания данного ты моментально бросил курить, перешел на тяжелые наркотики. Спасибо за детство, Кирилл. Да ладно, не, но все равно, ну... Просто непонятно даже, что за херня все равно. Ладно. В чем, как бы, или идеи нет, просто сделать трек со звучанием, или типа... Блядь, типа, ну, конечно, вот люди, да, которые... Надо с Кириллу, короче, срочно бросать курить тоже. Чем срочнее, тем лучше, да. Не гасить свои здоровья. Оно же и только там гасятся это. Не, можно там иногда там по пьяни, допустим, покурить сигарету одну и все. А так, чтобы курить просто каждый день, оно смысла нет. Херачишь просто. Здоровья и так, которого нету. Толку нет. Как что Кириллу надо бросать курить, если он еще курит. Какой, блин, вообще кайф. Есть какой-то. Но опять же, вот в этом вейпе, я не знаю, там, какой кайф. Я когда-то курил, давно уже не курю. Сигареты сейчас тоже один друг, который говорил, что курил. Раньше сигареты нормальные были. Сейчас какое-то говно. Мы вместе раньше курили. Там, Вирджинию, всякие Давидов, Парламент. Такие сигареты нормальные. Вирджиния была классная. Вот это Море, Вирджиния, Давидов. Самые офигенные. Да и Честер с Мальборо были нормальные. А сейчас что-то говорят, все испортилось, вкусы испортились. Ну и все перешли на вот эту фигню, эту жижу, короче. Жижу курителя. Не знаю, я что-то ожидал от другого. Я, короче, думал, сейчас будет какая-то песня, ну, короче, какая-то красивая, мне понравится там. А тут, получается, вот вообще вот это оказалось. Ну, как-то не знаю. Вообще, как бы, на любителя.
Ладушки. Все. Вот у Джека Луни вот шедевр. Вот этот вот. Вот это вот вообще шедевр, реально. А, кстати, хотел сказать, что... Ну, это вообще шедевр лютый. Я потом посмотрел некоторые дисы. Мне попадались, ну, в рекомендациях даже. Вот, допустим, вот этот. Вот он офигенный просто. И еще какой-то другой тоже дис. Я тоже там, кстати, коммент оставлял. Вот это пушка. Без помощи тоже попробовал, сейчас сделаю прямо как Оксимирон, не получилось. Чтобы избежать очередных этих неудач, что делать сам не может, но понять. Не хочу скорее помогать, а Игорь как Мацон, этот знает, что Кирюша, он еще бездарно, недорогой. Я сейчас серьезно, ты гитару не создашь. Пишешь свои треки, выходит залупнять. Забываемся треков, на полная хуйня. Тут офигенно сделал все равно парень вот это звучание под Майкла Джексона, но его взял за основу какой-то трек или наподобие, там, может, чуть-чуть его даже переработал, может, конкретно. Я не сильно там прям эксперт, но основные песни-то знаю Майкла. Пушка сделана, просто вот офигенно. Еще вот этот понравился дис. Это только так. Однажды я пришел в гости. Потом еще много я попадалось, я, ну, понимаю, что там их вообще очень много. Но мне, допустим, вот эти два, вот этот вот и Брал меня, о, проебал. На авенито покричал, он изменился. Мальчик, бля, из интернета сильно провинился. Мама волосы покрасить, хочу быть бараном. Красный, синий, белый, черный, РКБ ебланом. вот по мне, вот, допустим, вот этот, что предыдущий дис, он, блин, достойнее того, чему вот первое место отдали. Ну, дело вкуса, конечно. Тут судьям виднее было это все дело вкуса. Ну, блин, по мне, вот, я не знаю, мне вообще было тяжело выбрать, чтобы одного единственного и это. Но вот эти, не знаю, мне первое, допустим, то, что первое место, мне вообще что-то не зашло. Вот этот лучше, чем первое место, которое мы отдали. Короче, много талантливых было треков сделано от зрителей пятерки. Просто красавцы, ребята, реально. Офигенно талантливые ребята. Много хороших дисов. Прям талант. Это радует, что... У тебя размер очка, как моя залупа. После моего разъема тебе будет худо. Выпил грамм с пениса, приготовим блюдо. Судя Женю Лиза губок, кто решил там? Артура маленький школьник, тебе очень нравится. А ты, Ксюша, надоел, выебешь старайникса. Сонечка не любит запах полного гондона. Ромочку зачем во время первого майнкода. Тесака на тебе нет, кинул по приколу. Сын родился в том, где нет, умер он при родах. Запускаем стенки, бараны разбегаются. Вскоре Димаша Ростовский с ними поиграется. Поняли, типа ебал баранов, типа смешно. Не, ну реально, это вот тоже первое место достойно. Ну, достойнее тому, что, чем от того трека, которому отдали. Это достойнее. По мне как. Дело вкуса, опять же. Кто-то согласится, кто-то нет. Один добран пачку, сожрали Кирюшу, за что своего? Менеджер мой папа, пятерка моя мама. Тут более какой-то все равно нетривиальный стиль, и вот этот сделать по мне так сложнее, это там более какое-то классическое и просто такой, что-то в брутальном стиле, там это все. Но я помню, я слушал то, что первое, и мне что-то далеко не впечатлило совсем. Я бы и такого, конечно, не сделал. Но все же. Но самое главное, да, что таланты. Офигенно. Инжир, пятерка, дис. Инжир. Не знаю, вот инжир. Да, по-моему, инжир я включал. Ластик, добрый дис. А ну-ка, может, ладно, вот этот инжир, если вспомнить. Ластик. Добрый дис. Это значит, что прошло 15 минут. Ну ладно, потом доебываться. Немножко ремикс.
изменяющий не ЛГБТ наряд. Водные цветы, это полный бред. Напиши сам, Агуша. я смотрю твой стрим, но ссылку не закину. Просто любуйся, ты помог нахламить. Тоже хорошо, кстати. Не хочется спать, теперь у тебя больше не будет она. Блин, хорошо сделано, реально. Красава. Раз помог, теперь ты У меня английский язык сюда стоит. сказать о том, что Интересно, нормально еще сделал звучание. Добрый диск. Ну не такой уж и добрый. Ну классно получилось, все равно классно. Пятерка диск. Rest and peace. Rest in peace. Ну вообще, покойся с миром, но тут должно быть rest in peace. А N это покойся в мире, может, как? В таком смысле. Пятерка кис, rest in peace. Rest in peace. Контужен, не ожидал, что мной будешь осужен, заслужил. Ведь на СП ты плевал, не нужен. Фальсификация конфликтов, текст Сейчас какой-то Кизару напомнила немного. салты. Начало. Сливая волосы с крысы, смог отрастить усы. Я слишком много знаю, подпустил меня так близко. Твои друзья кричат: Кирилл, ты в зоне риска. Скоро Хороший диск, реально хороший, охеренный диск, кстати, тоже. все тебя позабудут, ты растворишься, как ненужный шкири. Гироскутер, делаешь все меньше и меньше. С каждым Новым годом лет все больше и больше. Становишься старпером, разум слабеет, деменция сидит за комодом. 100%. Всё про меня Можешь тоже. разблочить свой телефон кода. Соскальзывал с ивентов, как с нюхи Кирилла Пунча. Так много инцидентов, и их еще будет куча. Меня Блять, вот извините, реально, пожалуйста, но реально, вот это тоже лучше, чем первое место. Вот лучше, чем то, что, короче, которому первое место дали. Лучше, блять. Вот уже, не знаю, уже столько набралось. Вот первые попавшиеся ширяю, не знаю, короче, судьи намыло в натуре, блин. Вы что, гоните, что ли? Как вы там выбирали, что вы делали, блин? Пацаны, реально, извините, надо. Это жесть. Нет, нам легче повернуть луну. Пока мы строим отца, сходи поруби сосну. Мы привыкли, Охеренно. ты устал. Пока, нифига себе, пока мы строим этот город, да, на сервере подписчики. Пойди поруби сосну. Не, ну прочитал офигенно, как в лучших традициях Кизару, только там Кизару вообще там отдыхает. Круто, вот этот трэп, да, наверное, и в стиле Кизару, и офигенно, прям офигенная читка, классный текст, классно все положено, там, сложено, уложено. Шикарно просто, вот просто вот пушка. Короче, ребята, вообще каждый достоин больших, кстати, просмотров. Талант. Я такого ничего, вот я бы ничего не смог сделать вообще, реально. У меня вот такого нету, вот этого вот. Оно может, как, допустим, если тренироваться там или когда-то, да, и оно может даже так, это талант какой-то, оно либо есть, либо нет. Потому что я реально, как вот в том дисе было спето, если я пытался бы что-то сделать, максимум, что можно там, на что способен там кавер какой-то, что не пытайся, выходит залупня, прям вот реально, это про меня. Как ты не пытаешься там этот трек сделать, по тексту не лепится получается. Не понимаешь, куда там сувать этот текст на музыку, как его туда положить. Ну там понятно, что я как бы вкуриваю то, что должен согласная там под бит вот это вот там. Вот именно ложится согласная буква на ду вот это вот. Тогда он там попадает. Ну и то. Но оно должно более вообще профессионально. Оно там должно в звуковую волну все-таки не только это правило, там чуть-чуть сложнее. Даже не чуть-чуть, а гораздо сложнее. Пятерка. Ничего себе, дисик. Пятерка чё. Бля, не знаю даже, ладно, откроем тоже его. Пятерка Эмалшар дис. Костик Битс. Бля, обоим поставил уже на этот.
надгробие. Пока ты спал, мы вновь доделаем то, что ты бросал. Нам не надо похвал, эй, ведь они ничего не стоят. Слова, как белый шум, их просто игнорят. Ладно. Вот это. Инжир. Пятерка не друг. Только смотреть пародию на клип. Костик Битс. 910 лайков. 12 тысяч просмотров. Пятерка, что на ней угрожает свинья. Раз такой нельзя тестом, отсосихуй меня. Когда выпал из машины, потерял по сути кило, но потом обрелся один на без Кирилла. Ты играешь президента на севере, в мае не решите. Ты на ванне кощей не свалит, по миди катался, передал, и в Sony играешь в Майнкрафт, тебе скоро 28 чел. Пошел нахуй, баран, Кирилл, гамадрил, носишь найф и шарик за топовый стиль. Папа и мама тебя родили, думали, получится успешный человек, но в итоге получился фиксик. Мастер сдохнет, никто и не заметит, ведь наш свой сайте никак уже не светит. Его символ залупа, ведь я на них не был. Морталик говно, поменяешь тему на стриме твоем, воняет говном. Перестань уже делать ебучие реакции, осуждаешь незаконно, что же ты без него все равно знаем, что ты ебешь из звезды. Да, вот тут жестко, конечно, было. Костик Битс. Вот и мал стилягу. Если бы он хоть чем-то слушал, то, может быть, вставил мой дис. Если даже дисы бездарные влетели, то, походу, я хуже в 100 раз. Хотя бы комменты искал. В общем, всем спасибо, кто оценил достойно. Я 2 недели ждал результатов на этот ебанат, решил, что я хуже ебаных школьников, которые даже не смогли зачитать мне. У меня все. Ну, да, ладно. Костик. Тоже что, нормально. Хороший этот. Там, как бы, ну и смешно было еще. Самое главное, что еще от Диса ждешь. Было, все удалось, круто. Костик молодец. Инжир, пятерка, Дис. Инжир. Иди ты нахуй, я учился читать рэп по репиту в Майнкрафте. Я держал списки твоих. Подожди, вот, кстати, вот этот вот, это призер какой-то, либо первая, либо третья, кстати. Заквия. Отдай свой голос сюда. Ну, честно говоря, какая-то вот, не знаю, что Дисов. Ну ладно, давай. И мамы, я как бюстгальтер. Я взорвал там шоу, теперь Кирюша гадит на пол. Мастер, ты зачем вообще на него погибать? Пятерка хуёвый рэпер. У треков нагло голод без однообразно темпе. А это просмотров гораздо меньше, чем на фанных шапах, на них похуй, они как наджер. Какой король дисов, ты дисуешь, не ты разве? Сам читаешь плохо, как двоечник первоклассник. Нихуя не рубишь, сам будто без руки лесоруб. Хайбишь на детях, как будто женил языком. Бро, ты не в порядке, больше не читай, плиз, маршу ближе к объем видно. Не, но все равно, конечно, молодец, безусловно. Там. Я и близко бы такого не сделал. Мне как бы, да, ничего не хочу гнать против. Просто другие дисы тоже мне, ну, очень-очень понравились. Поэтому я немножко в офиге от того вообще, что. Как же тяжело там. Герози, пятерка. Это в стиле Мелшера. Музыка. В стиле Мелшера. Время поменяло, теперь служишь ты уставу. Осуждаю, одно слово на уме. Как ты смеялся, говорил то, что хотел. Сейчас лишь выключил экран, что смешного не понять. Темы были на ютубе, сейчас попробую следить. Трава пустить телеграм, но побери одна из них. Пятерка, что же с тобой стало? Признай все, кто
поменял, но виноват в этом не ты. Если можно делать то, что другим не понравилось, хоть это волнует, что подумает народ. Но после изменений не найдешь свою оправу, станет хуже тебя, пойдешь работать на завод. Что с тобою стало, признали все, кто можно, но тебе все мало. Чего же не хватает, что лезешь ты из кожи, вернуть, что было раньше, ты уже не сможешь. Нет, нет, не сможешь. Музыкант готовый уже. Дирозе. Дирос. Ребята, курите звезду победы. Пятерка не друг. Слушайте дома. Доброе утро. Я опять HPM. кайфую на чужом времени. Серьезно, когда уже что-то придумать новое? Ты, как детский сутенер, трик собрал, кота по канал, и яйцо ты продал, и пулиша забрал, и вообще ты маргинал, на ЛПшку мою гнал, и угрозы, и кино, видишь, только это так же сам, сделай лучше телеса, боковище твои крылы, и адрес сожрал, и где вот ты сожрал, и подрос, и похудел, но внутри ты опустел. Ты в намере любил, больше мыслей подарил, и опередила лимузин, не пустил, мне покупки породили легоман, ведь дурацкая наука не дала себе ума. Я помню тебя другим, твою разыщение убил уют на стриме. Ты уже не автор, ты сам учредитель, вокруг тебя все строится, ты просто потребитель. Какой-то хайперпоп, не знаю. Но интересно, все равно там сложно в таком стиле делать. Круто сделал тоже. Ух ты, нотка даже есть. Музыканты, ё-моё. Вообще хороший. Или это такое? Не, официальный канал, даже подтвержденный, ничего себе. Ну да, сила. Да, не то пишу, ладно, вот написать. Мощно. Неправильно написал. Мощно. Нет, подожди, что? Опять неправильно. Короче, не знаю. Так как-то. Да, вообще много крутых дисов. Некоторые прям впечатлили. Вот. Короче, можно будет дальше еще послушать их. Спасибо вам, что глянули видос. Друзья, всего вам хорошего. Хорошего настроения. Успехов во всем.